Всем привет! Привет! Сегодня воскресенье. Мы встаем уже, позавтракали, заправляем кровать. И что мы будем делать? Не знаю. Не знаю, я хотела посмотреть, подготовить уже к школе одежду, посмотреть, может что-то постирать, брючки померить, потому что нам через неделю уже в школу. А еще скоро Маруся приедет через неделю. Да. 1 сентября. И папа тоже приедет. Да. Маруся. Скоро приедет Маруся, да. Через недельку примерно. А сейчас мы будем заправлять все. Посмотрим одежду. Хотели сходить в парк, но не знаю, пойдем или не пойдем. Потому что, не знаю, вот так. На улице сегодня было солнышко, но уже что-то оно прячется. Я же говорила тебе, что солнце может исчезнуть. Видишь, оно уже исчезает. Так что вот такие дела. Будем проводить наш воскресный день. И сегодня, наверное, поснимаем на камеру, что стали очень редко снимать. Очень редко. Да, потому что работа и еще раз работа. К сожалению, отнимает очень много времени, сил и нет желания. Нет, желание-то может быть и есть, но... Оператор в деле. Так, надо еще разобраться с этим покрывалом. Где шире, где уже оно. Вот рубашка у нас есть на 1 сентября, такая голубенькая, с белым воротничком. Ее, наверное, скорее всего, оденем. И брюки надо посмотреть. Так, еще брюки с прошлого года стали. Сейчас померяем, наверное. Синие в нашей школе, потому что только синие, сказали, можно. Да, это. Померяем, в общем, посмотрим. Если нормальные, то покупать не будем, да? Давай меряй. Что эти брюки нам малы. В поясе не застегиваются уже. По длине нормальные, а в поясе животик у нас подрос. Сейчас вторые брючки меряем. Вроде как эти должны быть пошире. Тут прям вообще все обтянуло. Ты такой широкенький стал. У меня живот большой, они меня давят. Капец. Ну что делать? Дети растут. И животик растет. И животик растет. Вчера у нас был вечер ностальгии с Ангелиной. Смотрели. Нет, не видеокассеты. Просто я нашла видеокассеты, которые я хочу переделать на диск или на флешку, как сейчас делают, в цифру переводят. Потому что у нас нет видеомагнитофона, чтобы посмотреть эти кассеты. А тут записи с моего выпускного последнего звонка. Есть запись Ангелины, где она маленькая совсем, когда только пошла. И тут еще моего брата, первый утренник новогодний школьный. Смотрели еще фотографии всякие разные, где Ангелина маленькая, где я там еще помоложе. И смотрели с ее выпускного, с младшего класса, с младших классов, с 1 по 4 класс. И еще сам выпускной. Поплакали немножко. Воспоминания все-таки хорошие такие. Так что вот такой у нас вчера был вечер с Ангелиной. Ну а мы сейчас будем собираться. Тут цветочки у нас красивые. И нос обрабатывать Тимофею. Сходили мы с ним в поликлинику по поводу его постоянного кашля. Подкашливания. Он как бы не кашляет, а подкашливает так постоянно. И в общем врач нам прописал промывать нос вот этим Линаква, морская вода, а потом забрызгивать в нос вот дезринит. Он якобы какой-то гормональный, но сказали, что ничего страшного, он как бы местного назначения, не будет как бы влиять на весь организм вот эти гормоны. 2 недели, в общем, нам назначили 2 раза в день. Так что, вот сколько мы уже 10 дней обрабатываем, брызгаем, капаем. И как бы, не особо я вижу улучшений. Когда-то что-то вроде он поменьше подкашливает, когда-то еще даже и больше. В общем, непонятно, с чем у нас это связано. Вроде как нам врач предположила, что у нас остается жидкость по задней стенке, там где-то носа. В общем,
мне кажется, все-таки это у него какое-то что-то другое, не с жидкостью с этой связано, по крайней мере, точно. Либо это аллергического характера, или какой-то вирус или инфекция, может быть, в носоглотке бактерии какие-то сидят. В общем, вот. Если не поможет, она сказала, через 14 дней к ней прийти повторно. Так что вот скоро, наверное, будем брать талон. Хочу в конце этой недели будущий взять, чтобы успеть до школы. Приехали гулять в парк Кусково. У нас небольшая фотосессия. Гриша фоткает Ангелину сейчас. Пофоткал. У меня вообще классная фотография получается на телефон. Вообще классно. У меня даже на камеру таки не получится. Так что сегодня день очень хороший. Я, правда, раздевалась, но на улице тепло. Я думала, будет прохладно. Так что вот, гуляем тут очень красиво. Тут прудики, тракторы. Много людей гуляет. И Ангелину фоткает Гриша. Ну, классно получается реально фотография. Идем туда, к заборчику. Немножко там еще пофоткаемся. Просто супер фотки. Рабочие работают. Травка пострижена, вообще такая классная. Деревья, все так красиво. Тима у нас в роли вешалки держит, потому что у нас опять продолжается фотосессия. Очень красивые кадры у нас получаются. Есть какой-то домик такой красивенький. Угу. Красиво, да, облака так нависают над деревьями. Все так подстрижено. Изгородь такая живая. Как она называется? Живая изгородь вроде. И там красота. Сейчас пойдем там прогуляемся. О, мы пришли в какой-то тут павильончик есть. О, и там павлинчики. Павлинчики. Где они? Где камера? Вон там он вдалеке. И где-то вот он. Тут. Вот он ходит, павлинчик. Ничего себе, даже не думали, что здесь есть. Раз, два взяли. Так, сейчас Тима будет смотреть. Классно кричат такие. Какая-то. Она под столб залезла. Столько ящерок было, когда мы в поход ходили, прямо дофига. Они так еще бегут, так по лесу, так шиш-шиш. Тут в парке, смотрите, какие олени красивые. Первый раз вижу, так близко. Настоящий. Смотри. Красавцы. Жалко, что так держит их, да? Красивые какие. Пойдем здесь гуляем. Так, не, я не пойду близко. Ну, пойдем чуть поближе и все. Я боюсь. Иди, посмотри, иди. А без себя никуда? Какой красивый. Держат почему-то на привязи. Выгуливают, как собак. Ну, чтобы он не сбежал никуда. Жалко. Уже следующий день, вечер. Я пришла с работы. Наделала сырников. Какие они у меня аппетитненькие получились. Аромат. На всю кухню буду со сметанкой. Беру 15%, нежирную. Буду сейчас ужинать. Поужинаю 2 сырниками, попью чаек. И на этом сегодня все, с едой закончено. Вчера сходили с Тимошкой к лору нашему, я брала талон. Нам назначали лечение, капать в нос дизренит, обрабатывать аквалором, аквафлором, как он там называется. В общем, мы это проделали. 14 дней, как нам и назначали, никаких улучшений нет. Я не помню, говорила нет, у Тимофея уже месяца 2-3 подкашливание. Он не кашляет, а и вот так вот в течение дня он подкашливает постоянно. Вот. Меня, конечно же, это беспокоит. Но врач сказала, что все чисто, ничего нет абсолютно. И порекомендовала нам обратиться к этому, как его зовут, к неврологу. Вот, господи. И порекомендовала нам обратиться к неврологу, что это может быть неврологическое подкашливание. Я читала, кстати, что да, бывает такое у деток. Нам нужно
это направление взять у педиатра. Я взяла опять талон к педиатру. Вечернее свободное время только в следующую пятницу, потому что, чтобы лишний раз не отпрашиваться с работы, я лучше с ним схожу вечером. А вечернее время не так часто бывает, и, естественно, родители, кто работает, разбирают быстро. Вот, пойдем только в следующую пятницу сходим, нас направят к неврологу, запишут. Педиатр сам записывает, и приходит мне сообщение о том, что на какой день записано, на какое время. В общем, там не выбрать, наверное, не выбрать время, придется отпрашиваться с работы. В общем, нужно выяснять, что за ерунда у нас такая, почему он подкашливает. Может быть, что-то с каким-то, я не знаю, с каким стрессом это связано. Как бы стресса у ребенка особо нет. Может быть, связано с тем, что вот мы собирались переезжать. Может быть, на фоне этого. А мы ждем папулечку с Марусечкой, и еще к нам приедет бабушка. Бабушка приедет к нам в субботу, папа приедет в воскресенье. Будем всех встречать, наконец-то, ура, ура. Папочка возвращается, и по маме, и по бабушке соскучились. Так что всех ждем с нетерпением. Маруське я уже купила еду. И надо купить ей лежанку, потому что я старую лежанку, тут одеялко было выбросила, какой-нибудь недорогой, так, постелить, чтобы ей... Потому что она любит здесь на кухне спать. Ну, как любит, мы ее иногда принуждаем здесь спать, чтобы она, когда мы ложимся или кто-то из нас спит, чтобы она не тявкала. В общем, у нее 2 места, у нас в комнате и здесь. Так что вот, все возвращается на круги своя. Папа приезжает. Квартиру не получается у нас купить, пока у нас все заморозилось с этим, так сказать, переездом. В общем, не знаю, будем смотреть, как что дальше. Пока я решила остаться здесь. Здесь будем что-то, может быть, рассматривать. Я не знаю. Дальше, короче, будет видно. Давно ничего не рассказывала, но, в общем-то, и нечего было пока что рассказывать. Пока все вот у нас такое в подвешенном состоянии. Непонятно, что да как дальше с этой квартирой. Ну, в общем, в результате решили, что раз не идет, не надо. И, в общем, там волокитой у нас никак не получается перевести деньги с одного региона в другой, находясь в 3-м регионе. Москва не может этого сделать, а поехать в Краснодар у меня нет возможности сейчас. Так что ни финансовой, ни, к сожалению, никакой возможности нет. Так что вот такие у нас дела. Скоро уже 1 сентября у нас. Уже прям на носу буквально опять эти будни школьные, уроки по вечерам, господи. Надо запасаться валерьяночкой, пустырником, чем там еще запасаются родители. Так что вот такие дела. А еще у нас появилась вот такая штука. Ну как у нас, купил брат ее себе, пока стоит здесь. Не знаю, куда ставить. Увлажняет вот у нас тут воздух. Polaris фирма. Как заливать, я ее так и не поняла до сих пор. Гриша заливал без меня, надо посмотреть как. А то я вообще что-то не поняла. Потому что он как-то быстро разбирается, все выбегает. Может быть, у кого-то тоже есть такая фирма. В общем-то, вот показывает, сколько градусов в комнате. Влажность 61. Скорость у нас тут меняется, с какой выдается воздух. Ну, вот капельки воды. Вот со скоростью 2, скоростью 3. Он сильнее начинает поток идти. Не знаю, куда поставить. Одной единички достаточно. Стоит, короче, на полу. Думаю, куда-то на стол ставить, он будет мешаться. Пока я не знаю. Как бы особо улучшений ни у кого нет. Тима как подкашливал. Я как чихаю все время. Тоже стала чихать очень дико, постоянно. Очень много-много чихаю. Не знаю, что это, с чем связано. С аллергией. Ну, я как бы чихаю везде, получается. На работе, здесь. От воздуха, что ли. Не знаю. Ангелина сходила в школу. Получила целую кучу учебников. К сожалению, Ангелину, как бы ее класс с 8 класса, переводят в другой корпус нашей школы, немножко подальше. И ей придется вводить Тимофея в прежний корпус, потом бежать к себе в школу. Иначе у нас никак.
сожалению, вот старшеклассники учатся по-другому, в другом корпусе. Вот такие дела. А Тимофей, наверное, получит учебники уже, когда придем в школу. Привет. Мы уже на вокзале. На Ярославске приехали встречать маму. Сидим, ждем немножко пораньше. Приехали, хотя торопились, но мы опоздаем. Сейчас уже, наверное, объявят и пойдем встречать. Вот такое у нас утро. Тима уже себе нашел подругу. Играет на площадке. Так что ждем и скоро идем встречать. Все, уже подъезжает. Сейчас смотрим 6-й вагон и идем встречать. Так, Надо будет пройти. пойдем. Это вагон-ресторан, потому что еще. Вот он седьмой, 6-й, вот он там 6-й. А здесь мой вагон. Что-то не пойму, а какое место там написано было? Не знаю. Не видно. Ну, как бы 6-й. Пойдем. Тима, не бегай там. 6-й вагончик. Я тебе говорила, далеко пойдем, надо было ближе остаться. Это мой тоже. Что-то все не наше, не наше. Где наше? Куда идти? Алло, бабуля, все, встретил. Такси, пожалуйста. Точно 6-й вагон? Это не выходит, где я видел в вагоне. Ой, она даже мне говорила 6-й. Ой, вот она, мамулечка. Давай, мы золото как в машине будем. Привет. Пройди сразу. Привет. Красавицы мои. Красавицы, привет. Это Леня, потом рюкзак там, блин, слышишь? Да. Рюкзак от меня, вот, блин, на работе. Мы приехали на ВДНХ немного погулять. Сегодня здесь будет концерт. Руки вверх. Мне очень хотелось бы посмотреть. Сейчас мы гуляем возле главного фонтана Дружбы народов. Уже пофоткались маленько. С мамулечкой. С Ангелиной, с Тимой. Ангелина с подружкой. Так что гуляем, отдыхаем. Какая здесь красота. Столько цветов. Все красиво. А что я? А еще Тимулька. Идем уже к концерту поближе. Там уже вроде как начался. Ой, красота. Красота, там фонтанчики. Сейчас посидели, мороженки поели дети, и все, идем. Няма была. Няма-няма. Ты хочешь, я покажу тебе. Круто. Музыка первого всегда настроение хит. По-французски хочешь целоваться, по-английски я ухожу. Лишь я ведь останусь без нотации. Если твоей жене все расскажу. Москва, вы готовы или нет? Мы купаемся в клуб. Выбери на барику. Выбери на барику. Это между нами. Мода, свобода, это все про нас. За ночь мы сгораем больше сотни раз. Голливуд, вы не ждали, здрасте. Мы в Москве в цвету, так что все Хавайи. Мы поднимаем на уши планету так. Как живет, от всего буду ждать, не страдать и сгорать.
поверил я твоим признанием. Да, может это было зря, может это было зря. Скажи, что же наказание?